Всем привет, друзья и подписчики. Вот решил показать от А до Я, как делать матрицу. В общем, пока аккумулятор заряжается, я погнал в магазин за силиконом. Все, сейчас увидимся скоро. Вот мой рисунок. Вот я делал матрицу с этого вот. Вот я брал пол коробки. Стоит она сейчас 768 рублей. 0,5 квадратных метров. То есть получается, грубо говоря, 1500 квадратный метр. О, вот это прикольный тоже. Ну, отпечаток тоже можно в матрице сделать вот такого вот рисунка, но здесь можно взять, в принципе, упаковку за 340 рублей. Там получается 0,33 квадрата. И нормальный отпечаток матрицы сделать. Да, белым классно смотрится. В общем, как-то так. Ну, это такой же, как у меня рисунок, только тут цвет в 3 цвета покрашен. Я вот думаю тоже покрасить в 2-3 цвета, как она будет смотреться. Потому что в один цвет как-то... Ну, прикольно тоже, но... Ладно, в общем, пойду сейчас смотреть силиконовый герметик, чтобы показать вам, как я делал матрицу. В принципе, там ничего сложного нету. Так, вот тут есть силиконовые, самый дешевый, вот санитарный, 216 рублей, 290 миллилитров. А есть герметик полиуретановый, 442 рубля, но 600 миллиметров. Вот с таким я не работал, конечно. Вот с таким. Итак, я съездил, купил, значит, 5 силиконовых герметиков. Санитарный, прозрачный. Вот они, 5 штук. В прошлый раз я покупал вазелин в аптеке, грел его, вазелин, и кисточкой промазывал весь камень. Здесь купил силиконовую смазку. Думаю, подойдет. Стоит 155 рублей. Значит, по поводу вот, сейчас у меня пока я не соединил, сам камень я не стал приклеивать, не вижу смысла. Вот подложил панель, чтобы у меня был сантиметр где-то. Я уже говорил. Кстати, вот этот камень тяжелый очень. Значит, сейчас вот это дело я все скручиваю шуруповертом на саморезы. Получается вот такая рамка. И о чем я говорил, чтобы примерно сантиметр оставался. Почему? Потому что самое высокое место у меня получается вот.
Вот здесь, по-моему. Ну, где-то сантиметр, получается, толщина будет от самого. Примерно вот так вот. Ну, чтобы знать, насколько мне... В общем, буду за подлицо делать вот по брусу вот так. Тогда точно на все уже хватит. Итак, я прикрутил, значит. В общем, такой процесс у меня здесь на кухне идет. Ну да ладно. Вторая матрица не помешает. Все, погнали тогда. Сейчас мы будем... Сначала я смажу камень весь смазкой. Потом буду месить. Если будет вытяжка сильно работать, вы уж извиняйте, конечно. Потому что, ну, без этого никак вообще. Все как бы у нас это подготовлено. Вот. Только после этого уже начинаем замешивать. Потому что у меня был такой случай, что когда замешивал, не успел раскатать. Просто силикон превратился в комок такой. И все. Я ничего не успел сделать. Поэтому сначала все подготавливаем, только потом замешиваем. Какой процент силикона и, допустим, муки, я сказать точно не могу, это надо смотреть по вязкости. Ну, работать, естественно, надо в перчатках. Такие перчаточки продаются, я думаю, везде, в аптеке там. Мука обычная. Сначала высыпаю. Высыпаю чуть-чуть муки. Можно так. Далее обычный пистолет. Сейчас надрезаю все. Сразу все надрежу. Как и говорил, вонючий вообще. Либо на улице надо делать, либо под вытяжкой, больше никак. Если прилипает, вот чуть-чуть мукой вот так раз. То есть с мукой тоже как бы желательно не борщинуть. Потому что
потому что может застынуть. Очень быстро. Вот прилипает к рукам, сразу раз муку. И все. В принципе, вот как пластилин, вот он. Такой шарик получается. Как узнать, что пора? Вот он еле прилипает вот к рукам, к перчаткам. В принципе, тогда, думаю, пора. Вот он. Чуть-чуть прилипает, вот. Как тесто. Все делаю как вот такую колбасу. Вот она. Чуть-чуть прилипает, вот она, чуть-чуть. Не сильно, а вот чуть-чуть. Все, я сейчас буду раскатывать. Камни мы туда не собираемся заливать. Поэтому, если на всю длину не хватит, ничего страшного. Все таким образом тянем ее, тянем сюда. Папа, Фу, что? ты что сказала? Что? Закрыть окно! Закрой дверь. У меня здесь процесс идет. И раскатываем так вот можно. Этим же баллоном раскатывать. Сверху, может, чуть так раз подсыпал. Все этим же баллоном вот так раскатываем. Итак, прошли почти сутки. Сейчас мы разберем, посмотрим, что получилось.
Вот промазывал же я. И брусок. И все как следует. Вот такой бутерброд красивый получается. Да, Аля? Красивый бутерброд? Так, сейчас здесь тоже снимем. Ну все, сейчас будем отсоединять от камня. Давайте так перевернем. Кстати, хочу сказать, что первый раз, когда я делал с крахмалом, да, и добавлял муки, как бы тоже неплохо получилось. Но мне вот что-то показалось с мукой более, как бы надежно, ну как не надежней, то есть сам силикон дольше не застывает. Я когда пробовал чисто с крахмалом делать, крахмал он как-то быстрее затвердевает вместе с силиконом. То есть я говорил, что даже можно и не успеть раскатать. А вот с мукой как-то подольше он застывает. Сейчас я ее вообще сполосну водой в ванной. Пап, давай быстрей. Ждут уже. А вот моя первая матрица. Ну, правда, я ей сделал уже много. Ну, квадратов 10-15 точно. Вот здесь, видите, вот такая как бы трещинка, да, идет. Здесь как бы такие вот загибы вот чуть-чуть. Но в этом ничего страшного нету. Я уже говорю то, что вот здесь чуть-чуть надорвалось. Тут чуть-чуть уголок. В этом ничего страшного нету. Здесь тоже чуть. Потому что когда на растворе это все, это как бы не видно ничего. Главное вот отпечаток. Я это уже делал, как бы вот этой матрицей. Она у меня, видите, не до конца получилась, как хотел. Вот. Но в этом тоже ничего страшного нету, потому что мы не будем отливать сюда гипс там или еще раствор какой-то, а будем просто прикладывать к раствору. Но вот это вообще четкое. Просто стопроцентный результат. Вот такой обзор получился. Всем спасибо, увидимся в новых роликах. Скажи пока. Пока.